Собственно, что сейчас будет? Вот в 2009 году мы первый раз шагнули на территорию полей, собственно, вышли с территории национального парка и деревни. Вот, и проект, который был сделан, вот, собственно, автор этого проекта парка, да, который мы назвали «Версаль», сейчас покажут свои методы и свои проекты, как они работают с ландшафтом, почему и что нам помогает воспринимать, собственно, ландшафт по-другому, какие способы и приемы они используют здесь, в Микола-Ленивце. Потому что здесь страшно интересная еще история, которая в этом году, мне кажется, как-то мы ее так упустили. В прошлом году, например, был вот дендромаршрут, сделанный ребятами по парку. И это отдельное приключение, когда ты идешь и, собственно, твои переживания выстраиваются благодаря именно ландшафтным способам. Ты можешь узнавать про растения, ты можешь узнавать про историю места через деревья, их, так сказать, возраст, которые здесь растут. И у нас будет презентация сейчас. Ребята ее назвали «Азбука». Да. Ну, надо сказать, что ведь что происходит в России. В России ландшафтная школа, на мой взгляд, сейчас вот-вот начинает как бы возрождаться. И понятие о ландшафтном дизайне, оно уже как бы выходит за границы, да, там создание лишь только каких-то скульптур, да, там парковых, вот. И проект, который в 2009 году ребята заявили, тогда было совершенно удивительное высказывание, что, вы знаете, мы вот сейчас сделали то, что вы сможете оценить, в общем, лет через 50, да? И тогда казалось это какой-то огромной перспективой, и совершенно было непонятно, как понять, что же вы делаете. Но вот прошло уже 4 года, и мы начинаем ощущать, как это пространство, да, становится действительно местом, где заложены там основы уже большого понимания там парка, да, системы тропинок, аллей, просек. И я передаю сейчас микрофон Мэтью. Мэтью, ты представь, пожалуйста, тогда всех, и у вас есть полчаса, да, для того, чтобы, ну, полчаса, минут 40, по Микола-Ленивецки, как пойдет, да, для того, чтобы рассказать о ваших работах и о парке Версаль. Спасибо, Инна. Bonjour. Добрый день. Donc François et moi, Mathieu, nous sommes paysagistes. Нас зовут Матьё и Франсуа, мы ландшафтные архитекторы. Et comme le disait Ina, effectivement, on travaille sur le site de Nicolas-Lenivets depuis 5 ans. И, как уже было сказано Инной, мы работаем в этих местах уже на протяжении ряда лет, с 2009 года. Я немножко говорю по-русски, но у нас Роман помогает, спасибо тебе. Я буду по-французски тогда. Donc, nous vous proposons aujourd'hui de parler plutôt d'une méthode d'aménagement et de l'architecture de l'espace. Сегодня мы предлагаем вам прослушать информацию и пообщаться на тему обустройства территории, а также архитектуры пространства. Et cette méthode, nous proposons de la suivre comme un abécédaire. И информация будет подаваться в стиле азбучном. Алфавит, конечно, выбран латинский. Et on commence pas dans l'ordre parce qu'on commence déjà effectivement par une présentation donc, de Wagon, qui est notre agence d'architectes paysagistes. И не удивляйтесь, что вы видите букву, которая не первая в алфавите, это буква W, а это первая буква в названии самого архитектурного ландшафтного бюро, Wagon. Donc comme je vous le disais tout à l'heure, donc François Vadepied, moi c'est Mathieu Gontier, donc on est deux fondateurs de cette agence de paysage. В слове «вагон» зашифрованы слоги из фамилий Ватпье и Гонтье, которые являются нашими фамилиями. Мы основали это агентство.
nous sommes une base de 2, mais avec une équipe qui peut s'étendre quelquefois sur certains projets jusqu'à 20 personnes. Обычно мы работаем вдвоем, но на отдельных проектах наши ряды пополняются и достигают 20 человек даже. Pour rentrer dans le sujet, donc la première lettre que nous avons choisie, c'est agriculture. Так, А как агрикультура, сельское хозяйство. En fait, nous travaillons très régulièrement avec des agriculteurs qui sont des créateurs de nos paysages. Очень часто в проектировании ландшафта очень немалую роль играют и сельхозрабочие, с которыми мы плотно сотрудничаем. L'agriculture est un paysage et fait de l'aménagement de l'espace. Сельхозугодья – это уже ландшафт, и он участвует в процессе. Ici, on voit des images de Nicolas Linivets où on a utilisé à la fois des animaux et des machines pour créer ce parc. В создании парка принимали участие и сельхозрабочие, и животные, и техника. Это можно увидеть на снимках. Ça, c'est une image, oui, qu'on peut voir depuis le parking et donc qui a été voulu par l'aménagement que nous avons décidé. На этом снимке, например, видно то, что было задумано изначально, и то, как мы это делали, принимали в этом определенную долю участия. Comme artiste aussi, nous ne sommes pas des artistes, mais nous travaillons aussi avec des artistes. Помимо сельхозугодий и сельхозрабочих, также присутствуют и художники в коллаборации с нами. Par exemple, à Nicolas Linivets, nous travaillons depuis le début de l'aménagement sur la scénographie de l'espace. Où est-ce qu'on peut poser une œuvre pour qu'elle fonctionne avec l'aménagement qu'on a prévu. В нашей работе очень важен контакт с художниками, потому что сценография пространства и архитектура позволяет очень разумно и грамотно распределить объекты, которые появляются для мероприятий, таких как данный фестиваль. La rotonde, qui était un point qu'on avait décidé avec l'équipe au tout début, était pour marquer un nouveau point haut dans le paysage par rapport au festival qui se trouvait avant vers Lougrain et qui était marqué par l'église et le phare. Так, например, ротонда, место которой было выбрано как определенная точка пересечения различных осей посреди поля и как самая высокая точка на той части ландшафта, стала как бы контрапунктом по отношению к церкви, которая в свое время, в первые годы существования фестиваля «Расстояние», была таковой точкой, и вся деятельность фестиваля более концентрировалась на берегах Угры, тогда как сейчас в этой части парка. Ici, on voit des images donc, de collaboration avec des artistes. Là, on a travaillé par exemple avec Nikolai Poliski, que vous connaissez, à Dunkerque. С Николаем Полисским, с вдохновителем идейным фестиваля «Расстояние», также наша работа имеет долгую историю. Мы работали с ним и здесь в сотрудничестве, а также и за рубежом в Дюнкерке. Снимки оттуда видны. Voici juste d'autres exemples. Ici, c'était Jean-Luc Brisson, un artiste qui a suivi notre travail à travers un verre d'eau qui agrandissait la vision, qui faisait comme un grand angle. Другой наш французский коллега, художник Жан-Люк Бриссон, также активно работал с пространством, пытался осмыслить его через стекло бокала, по-другому взглянуть на него под другим углом. Alors B, on a choisi Bastin. Bastin, c'est en fait... как брус. Le bastin, c'est en fait une dimension de planche de bois de 15 cm par 5 cm d'épaisseur. Это, как вы видите на снимках, брус деревянный, который используется в строительстве, который имеет свои четкие параметры, 15 на 5. Et on travaille beaucoup avec ce type de structure parce que c'est des structures très solides. Именно такой материал мы выбираем часто для наших работ за счет его прочности. Et qui permettent de mettre très rapidement en place des surfaces importantes. Elles sont très pratiques à utiliser. Он очень удобен и быстр в использовании. С помощью этого материала нам удается быстрее устанавливать те объекты, которые мы планируем.
Donc on a à la fois un travail sur le végétal et un travail de construction. Поскольку мы ландшафтные архитекторы, мы работаем и над ландшафтом, и над постройками в этом ландшафте. B, on a choisi bitume. Также с букве «Б» соответствует битум. А. Или асфальт по-другому. En fait, on a pas mal d'expérience de travail de recyclage de zones perméables. Очень часто, когда накладывается асфальт, мы называем это перекрытие доступа к земле. И мы пытаемся сделать обратный ход, пустить процесс в обратную сторону. En fait, en France, il y a à peu près 1% du territoire qui est imperméabilisé tous les 10 ans. Особенно этот процесс актуален во Франции, поскольку все больше и больше живой земли покрывается асфальтным покрытием. Et en même temps, on s'aperçoit que dans les villes, la place de la voiture change. Места, где на парковках машины стоят на асфальте, меняются. Это все живет в каком-то своем ритме. Donc il nous paraît intéressant de réfléchir au recyclage des parkings, des espaces qui sont comme ça couverts d'enrobés. Некоторые площадки, которые были отведены под автостоянки, паркинги, они освобождаются, и в наших умах есть идеи о том, как их использовать вторично, для чего. Et la question, c'est comment rendre fertiles ces surfaces. И мы задаемся вопросом, как снова сделать эти пространства плодородными tout en dessinant de nouveaux espaces. и создать новые пространства. Parce que l'asphalte est très pratique à découper et permet de créer très rapidement de nouvelles choses, de nouveaux lieux pour les gens. Ведь асфальт можно очень удачно фигурно разрезать и создавать какие-то новые объекты, новые поверхности, на которых люди себя будут чувствовать по-иному. Là, c'est un exemple à Dunkerque d'un quai d'un port abandonné qu'on a transformé en jardin. Например, была часть порта в Дюнкерке, которая была заброшена, мы ее превратили в сад. Ça, c'est un autre exemple à Marseille. Также мы работали в таком ключе в Марселе Et là, un exemple à Courtrai en Belgique. и в Бельгии, в местечке Куртре. La lettre C comme chantier. Во французском с буквы «С» начинается слово «стройка», и это третья буква алфавита. C'est aussi une des choses qu'on aime bien faire dans notre métier. On n'est pas que dessinateur, on aime aussi réaliser ce qu'on a dessiné. В нашем деле мы любим все части процесса, и проектную, и реализацию непосредственно, стройку. Le chantier, le temps du chantier permet aussi d'adapter le dessin à un terrain, ce qui est très difficile à faire sur plan et sur papier. Очень часто именно в этом процессе, в процессе реализации наших затей, мы еще лучше сравниваем то, что было в проект внесено, и то, что на месте происходит, и очень часто по ходу событий что-то изменяем и улучшаем. Donc le chantier, en fait, ça nous permet de dessiner moins, de rester sur un concept, d'avoir qui nous permet d'établir une quantité de matériaux qui va nous servir à la réalisation du projet. Очень часто уже на месте, на самом объекте строительном, так называемом, мы понимаем, сколько нам действительно нужно материала, какого материала, каких параметров. Это позволяет нам меньше проводить времени именно за проектной частью и больше концентрироваться на реализации и на оптимизации процесса. Le point DWG, s'il y a des architectes dans la salle, vous connaissez, c'est AutoCAD évidemment. Те, кто работает с программой AutoCAD, безусловно, узнали знакомый формат информации в этом. Nous, on n'aime pas trop AutoCAD. Нам не очень нравится AutoCAD. Et en fait, on essaye, comme je vous le disais tout à l'heure, et c'est ce qui va avec le chantier, de rester sur un dessin qui est peut-être plus manuel. И очень часто мы возвращаемся к простому от AutoCAD к ручному чертежу, проекту. Le dessin est vraiment important de la première idée à la perspective qu'on veut à l'image qu'on veut donner au projet. Donc
C'est juste quelques images d'exemples de dessins qui à la fois donnent un concept ou une représentation de l'espace qu'on veut créer. Рисунок может быть очень разным. Это может быть концептуальный чертеж, который на уровне идей и концептов представляет что-либо, или что-то более конкретное. Ce que nous aimons bien aussi avec le dessin, contrairement à une image 3D virtuelle, c'est que elle ne trompe pas, puisqu'elle elle ne ressemble pas trop à la réalité. То, что нам еще нравится более именно в ручной работе, нежели в виртуальной картинке, это то, что она имеет более четкую связь с реальностью. Она иногда отдаляется от нее, но именно на нужное расстояние, иногда максимально приближается к ней. Et même avec un simple dessin, on peut expliquer des choses et échanger. C'est presque aussi un dialogue qu'on peut avoir avec les gens pour parler d'un projet. К тому же очень удобно всегда иметь с собой лист с рисунком, и где бы мы ни находились, завязать какую-то беседу, дискуссию, и в ходе ее что-либо изменить на самом рисунке, тогда как с виртуальной картинкой мы зависим от технических средств. E comme échelle, Следующая буква соответствует французской букве, которую вы видите, и слову масштабы. on aime à la fois travailler des toutes petites échelles. Ça, c'était un jardin avec des modules de 1 mètre par 1 mètre à Dunkerque. Например, в Дункерке мы работали с очень маленьким масштабом, метр на метр всего лишь, модульными. C'est devant une petite école. Это было для маленькой школы. Et ici, donc vous reconnaissez, c'est plusieurs centaines d'hectares. Здесь совершенно другой масштаб, сотни гектаров площади. Alors, F comme friche. Буква F соответствует понятию фриш или пустырь. Là, la friche, c'est un endroit où on aime bien travailler. C'est un lieu abandonné qui était généralement occupé par une activité humaine. Это то место, которое когда-то было активно используемым, но потом его забросили, оставили просто так. Et là, c'est un exemple aux ortillonnages à Amiens, Здесь на снимке вы видите пример нашей работы в Амьене. qui était une zone de culture maraîchère dans les marais. Там болотистая низменность, и там были хозяйства раньше, которые были связаны с выращиванием различных культур. Et la culture était faite sur des îles artificielles. Все это происходило на искусственных островах. Et dans les années 60-70, l'agriculture a disparu. К сожалению, то хозяйство исчезло в 60-е и 70-е годы 20 века. Et les îles se sont donc boisées, enfrichées. Таким образом, природа взяла свое. Те площади, которые были отданы под хозяйство, они поросли растительностью. Et elles sont peu à peu dissoutes dans l'eau parce qu'elles ne sont plus entretenues. И, конечно, они постепенно стали покрываться водой, вода наступала все больше и больше, потому что никто не следил за ними. Alors on a fait un projet de jardin qui parlait de l'érosion de ces berges. И наша идея создания сада, обустройства ландшафта в том месте была связана с идеей эрозии почв. C'est une structure, ça s'appelle le jardin des Rhodes, et c'est une structure qui doit permettre de conserver les berges des îles. Мы сработали таким образом, чтобы результат помогал все-таки сохранять берега этих искусственных островов, чтобы они не затоплялись. Là, c'est un deuxième exemple où on intervient aussi dans les villes, dans les espaces abandonnés. Также на территории городов есть урбанистичные пространства, которые заброшены, и мы там тоже действуем. C'est à Bruxelles. Например, в Брюсселе. Et on a proposé de créer un escalier de terrasse qui permettait d'accéder depuis la rue vers un toit terrasse en hauteur. И вдоль дороги мы в Брюсселе, в частности, поставили некие конструкции, напоминающие лестницы и лестничные террасы, которые позволяли наблюдать панорамный вид. Et ça permettait de découvrir un panorama sur Bruxelles que personne ne voyait avant. До этого люди, проходящие там, не думали особенно, что оттуда мог открываться такой вид. Мы подарили им такую возможность.
F comme festoyer. Буква F также связана в воображении ландшафтных архитекторов и с праздником, En как fait, фиеста. on a fait pour des projets pour faire la fête. Ça, c'est un exemple à Marseille. Очень часто среди наших заказов были проекты для различных празднеств, мероприятий, Pour des festivals comme для ici. фестивалей. Здесь мероприятия тоже носят подобный характер праздника. Mais l'idée de la fête aussi est quelque chose qui est important dans le temps de la construction parce qu'elle marque une fin d'un chantier. Là, c'est une fête d'habitants à Dunkerque sur un jardin qu'on a créé. Ça permet de vraiment clore un aménagement et de faire se rencontrer sur ce jardin les personnes qui vont l'habiter. Идея праздника — это поворотный момент, потому что ею отмечено окончание проекта. Люди приходят, смотрят на то, что сделано, встречаются, общаются и получают удовольствие не только они, но и авторы. Après la fête, il faut aussi faire une petite sieste, c'est important. Самое главное — не забыть после активного праздника еще небольшой отдых себе устроить. G comme Gontier. Фамилия Гонтье, вошедшая в название бюро «Вагон». Фамилия Матье. H comme hiver. Следующий ключевой концепт — зима. L'hiver, c'est aussi un temps qu'on doit inclure dans les projets d'aménagement, et spécialement en Russie, c'est une question qui nous intéresse. Зима — это действительно русское понятие, и оно тоже должно быть включено в весь процесс проектирования и обустройства. Pour les concepteurs que nous sommes, l'hiver peut aider aussi à la lecture d'un terrain. Par exemple, il n'y a plus de feuilles sur les arbres, le relief est révélé par la neige. Ça nous a beaucoup aidé ici à Никола-Ленивец. Чем важна зима для ландшафтного архитектора? Тем, что с помощью того вида, который зима нам предлагает, можно по-другому оценить территорию, иногда даже лучше, чем когда на деревьях есть листья, когда вокруг одна цветовая палитра, а зимой более контрастные оттенки. Et puis le parc ici est aussi un parc où on peut venir skier, où on peut venir marcher en raquette ou à pied. Donc le temps de l'hiver est aussi très important. Зима открывает также новые возможности для использования территории, лыжные какие-то прогулки на снегоступах и так далее. I comme interroger. Следующее ключевое слово — задаваться вопросом. Interroger, c'est réfléchir sur un moment de projet. S'interroger, c'est vraiment remettre en question de temps en temps les choses qu'on est en train de réaliser. Задаваться вопросом — тоже необходимое занятие. Иногда, наполовину что-то выполнив, нужно пересмотреть какие-то вещи, задуматься покрепче и проанализировать себя, не будучи на 100% уверенным в том, что все, что делается, так, как надо. Là, par exemple, on a passé vraiment beaucoup de temps à interroger le projet pour faire quelque chose de très simple. C'était juste une petite terrasse carrée. Иногда этот процесс может быть очень долгим, чтобы сделать в результате что-то очень простое, прямоугольное, то, что видно на снимках. C'est aussi des moments, voilà, où on revient peut-être faire un petit bout de dessin sur quelque chose qu'on est en train de faire. Мыслительных процессов мы часто возвращаемся обратно к рисунку и задумываемся в очередной раз над первой частью. On regarde aussi si le pont est dans la bonne perspective. Смотрим, какова перспектива моста, например. Jardiner. Следующий концепт — садовничество. On s'inspire beaucoup des méthodes de jardinage dans nos projets parce que ça apporte, selon nous, un savoir-faire et surtout un moyen de faire avec l'économie. Также ландшафтный архитектор обращается и к опыту садовника для того, чтобы максимально подойти к процессу обустройства территории и архитектуры пространства, ландшафта, максимально точно подойти. Et comme on est souvent, la plupart du temps, amené à travailler avec nos mains, on doit travailler avec la mesure de nos mains.
И поскольку часто наш труд — это именно ручной труд, безусловно, мы используем какие-то приспособления, которые позволяют нам работать как и садовникам. Par exemple, là, c'est comment, avec une petite intervention, on peut modifier beaucoup un espace. Очень часто мы можем наблюдать, как небольшое лишь вмешательство в пространство позволяет потом получить грандиозный эффект, колоссальный. On a simplement ouvert la haie qui cachait le port qui était derrière. Например, в одном из наших проектов мы всего лишь сделали как бы брешь в стене растительности, которая открыла определенный вид. Et puis après, on a posé une terrasse et des sièges pour pouvoir se reposer. После чего мы установили террасу и очень простые сиденья для того, чтобы передохнуть на них и посмотреть вдаль. Et là, on ne plante rien, on ne fait que tailler les végétaux existants. И на самом деле никаких дополнительных посадок и созданий садов не было сделано, лишь только подрезали существующую уже на месте растительность. C'est un autre exemple là d'un lieu abandonné qui est pas très agréable. Другой пример. Проект был организован в месте, которое имело не очень привлекательный вид поначалу. Et qu'on peut transformer très rapidement en un lieu où on va pouvoir rester, se rencontrer. Ну, которое было очень быстро, маленькими усилиями превращено в совершенно другое место для отдыха. K comme kit. К, как набор предметов. En fait, comme on vous le disait tout à l'heure, on aime bien travailler avec une base de matériaux. C'est ça qu'on appelle kit. То, что мы называем набором или словом кит, это различные материалы, которые мы используем в совокупности. Et donc, à partir d'un dessin simple, on fait un kit de matériaux, donc par exemple de la plante, du gravier, du bois, de la terre, et avec ça on va produire un jardin. Вот эту гамму материалов мы уже обсуждаем на уровне проектных разработок, когда мы рисуем, чертим, и тогда мы имеем и гравий, и дерево, и траву, и используем и то, и другое, и третье в наших разработках. L comme limite. Следующий концепт — граница. C'est une question vraiment importante dans le projet, la limite, où est-ce qu'on s'arrête, par exemple. Что такое граница? Это точка, через которую нельзя переступить, или точка, где нужно остановиться. Об этом мы активно думаем. C'est de décider, et ça c'est quand même une question importante, de là où on va passer, là où on ne va plus passer, ou ne pas passer. Как организовать пространство так, чтобы где-то можно было, где-то все-таки нельзя? Où est-ce qu'on va décider d'arrêter une table ou une ligne de projet? Как организовать передвижение по территории так, чтобы оно не стало совершенно хаотичным, как просто в лесу? Ça peut être aussi remettre en question une limite existante, dépasser un petit peu sur un trottoir, par exemple. Иногда мы, наоборот, немножко переступаем через границы, через тротуары. Ici, c'est Nicolas Lignivet, c'est aussi la question de la limite de la forêt. Où est-ce qu'on décide d'arrêter un espace boisé pour conserver un espace ouvert? Здесь в Никола Ленитце тоже концепт границы очень важен. Где может закончиться лес? Где мы оставим пространство открытое? Где будет граница между открытым и закрытым? Où est-ce qu'on va décider de laisser juste des pins? Où est-ce qu'on va décider de laisser d'autres arbres? Или какова граница смешивания пород лесных? Мы оставим только хвойные, например, или смешаем их с другими. Все это решается. Donc là, en fait, ça parle assez bien, cette image de cette question de la limite, parce que le champ, le grand champ de la rotonde, c'est une limite qu'on a décidé de ne pas dépasser pour l'espace boisé. Parce que le boisement a avancé de la gauche vers la droite de l'image, et le champ, pour nous, est une limite à ne pas franchir par la forêt. На этом панорамном снимке видно, что поле, на котором находится ротонда, своеобразная граница, которую мы решили тоже не трогать.
растительность, которая произрастает в левой части, она не заходит на территорию поля. Это принципиально важно. M comme mobilier, ça, c'était toi? Donc, M comme mobilier. Это следующий концепт — подвижное. Donc c'est vrai on aime bien aussi dans les espaces qu'on a jardinés venir implanter des objets où on peut s'asseoir, manger, se reposer. Donc voilà, juste quelques images d'exemples de mobilier. Что можно считать подвижным объектом? Например, некие подобия сидений или террас, которые мы охотно располагаем в тех пространствах, которые мы обустроили. Un mobilier sur mesure, il a l'avantage d'être destiné à un seul espace. Et c'est ce qu'on essaye de faire dans les projets, de ne pas répéter un mobilier plusieurs fois et de faire vraiment un mobilier approprié au site sur lequel on intervient. Очень важно в нашей работе также подобрать индивидуальные формы, форматы различных сидений, террас для того или иного проекта. Мы не любим повторяться. Le niveau, N comme niveau. N как уровень. Donc de temps en temps, le niveau est important, plus peut-être pour les architectes que les paysagistes, mais la notion d'horizontalité ou de verticalité est cruciale dans un projet. Уровень, вертикальность, горизонтальность, объем угла, все это важно для нас, хотя мы все-таки больше ландшафтники, чем архитекторы. Des fois, c'est bien aussi de pas tout à fait à niveau et de pas chercher l'horizontalité parfaite, mais plus un effet visuel qu'on souhaite avoir. C'est pas grave si la bulle est un peu à droite ou à gauche. Горизонтальные или вертикальные линии могут быть лишь видимостью, и это тоже хорошо. Не обязательно всегда строго следовать физической горизонтальности или вертикали. Les outils, ça c'est important quand on construit. Следующий важный концепт — инструментарий. Et en fait, on s'aperçoit qu'avec assez peu d'outils, on arrive à faire déjà pas mal de choses. И мы рады, что, несмотря на то, что не всегда весь инструментарий в нашем распоряжении, нам удается сделать все, что мы запланировали. C'est pas très lourd, on peut le transporter un peu partout. Инструменты не так уж и тяжелы, можно их с собой носить, возить. Bon, parfois on a besoin quand même de louer d'autres machines. Конечно, мы иногда прибегаем и к более серьезной технике, к мульчерам, к другим агрегатам, которые берем взаймы. Là, c'est un exemple d'un outil qu'on a beaucoup utilisé ici, le mulcher. Вот, например, здесь вот эта самая дробилка, которая позволяет мульчировать срубленные частички деревьев. Et qui nous a permis de tracer pas mal de chemins dans le parc. Благодаря этому техническому приспособлению очень многие аллеи, тропинки и просеки были оформлены в парке. Piqueté. Piqueté, c'est vraiment aussi dessiner sur le terrain, c'est-à-dire qu'on va partir d'un premier dessin et venir mettre des piquets pour tracer le projet. Очень важный этап для ландшафтных архитекторов — это разметка территории на половине пути между проектной работой и реализацией, установление каких-то колышков. Et le piquetage, encore une fois, c'est comme c'est du dessin, c'est encore de la conception, et même en faisant un piquetage, on peut s'autoriser une petite modification d'un plan. На этом этапе тоже возникают различные изменения, которые приходят идеи, о которых приходят в нашу голову в процессе. Les pionniers, P comme pionnier. Следующий концепт — деревья-первопроходцы, деревья-пионеры. Alors les arbres pionniers, c'est les premiers arbres qui arrivent dans la prairie quand on arrête de faucher. Такими мы называем те виды деревьев, которые появляются самыми первыми на лугу, который просто не скашивается на протяжении определенного периода времени.
Ici, à Nicolas-les-Nivets, c'est essentiellement des bouleaux et des pins sylvestres. Конечно, в первую очередь на этой территории это березы и сосны обыкновенные. Et les arbres pionniers ont la très grande qualité, enfin plusieurs grandes qualités. И у этого типа деревьев есть очень хороший набор качеств. Ils poussent très vite et forment des grandes colonies d'arbres. Они очень быстро растут и распространяются тоже с достаточно хорошей скоростью, образуя колонии. Et ils préparent l'arrivée de la forêt, de la forêt plus pérenne. Именно они участвуют в так называемой подготовке прихода уже такого совсем хорошего густого леса. Ils préparent le sol et le climat qui va permettre l'arrivée d'arbres comme le tilleul, le chêne, le frêne. Эти деревья-первопроходцы как бы тестируют почву, климатические условия на себе, чтобы потом дать возможность другим породам появиться, липам, вязам и другим. Et pour nous, c'est une matière très intéressante à travailler. C'est comme une sorte de pâte à modeler pour paysagistes. Для ландшафтного архитектора деревья-первопроходцы — это очень интересный материал тоже в своем роде. Это как будто бы пластилин. Parce qu'on va pouvoir sculpter dans cette matière le parc. Потому что именно с этими деревьями можно начинать работать на самых ранних этапах для архитектуры пространства парка. Et c'est ce qu'on a fait ici à Nicolas-les-Nivets. Именно это мы попытались сделать здесь, в Никола-Ленивце. Et maintenant, on est allé sur une seconde phase. C'est qu'on accompagne maintenant l'arrivée des nouveaux arbres dans les bois pionniers. Теперь в тех молодых лесах, выросших из этих деревьев-первопроходцев, мы перешли в своей работе ко второй фазе. Мы присутствуем при появлении других деревьев на фоне этих уже достаточно высоких. Là, c'est un schéma qui montre 10 ans d'évolution de ce boisement. На данной схеме представлен график изменений этих лесопосадок на протяжении 10 лет. Et le parc est en train de vivre cette évolution actuellement. Сейчас парк в процессе этих изменений, они являются непрекращающимися. Donc c'est un parc, c'est une dynamique qui est en cours. В этом парке, естественно, как во многих других, присутствует постоянная динамика. Quadrillé, Разметка на квадраты. c'est simplement un outil pour nous pour faire du projet. Очень важно для ландшафтных архитекторов в проектных работах. Ça nous permet de répondre à la bonne échelle. Это позволяет нам совпасть с масштабами. Là, c'est un exemple en ville à Dunkerque qui a une structure très régulière. В городской среде, когда мы работаем, очень часто мы сталкиваемся с очень размеченной регулярной структурой пространства, как в Дюнкерке, Et qui nous a permis de faire un petit jardin, en fait. что позволило нам на той местности разбить небольшой сад. Et à Nicolas-les-Nivets, on a travaillé sur une maille de 50 mètres par 50 mètres. Такой опыт мы применяли и здесь, работая на квадратах 50 на 50. Ça nous a permis d'analyser les différents types d'espaces au début du projet. В самом начале мы это делали, это позволило нам проанализировать различные пространства, Et de créer des espaces aussi à l'échelle du site. а также подумать о крупных территориях, о формировании ландшафта более крупного на масштабе всего парка. Par exemple, le carré qui est au sud, là, enfin je sais pas comment on l'appelle, le grand carré au sud, où les allées sont dimensionnées par rapport à ce quadrillage. Например, именно этот принцип кадрирования, разметки по квадратам смог нам помочь создать южный квадрат парка Версаль, который видно на общей схеме, снятой с большой высоты. R comme rencontrer. Следующий концепт — встречи.
Comme on vous le disait tout à l'heure, on est deux, mais on est souvent beaucoup plus. Et là, c'est l'exemple du premier chantier qu'on a fait à Nicolas Linivets. On a rassemblé une équipe qu'on avait donc rencontrée sur place et en Europe sur le site de Nicolas Linivets. В самом начале нашей работы здесь мы приехали вдвоем, но очень быстро вокруг нас собралась хорошая команда, которые помогали нам, всячески содействовали, консультировали нас, тогда еще неопытных в этой местности. Так и собираются команды за счет случайных встреч. Les rencontres sont aussi des échanges de savoir-faire. Ça, c'est Nikolai Poliski et l'équipe Arstoyanier qui étaient venus à Dunkerque et qui ont rencontré aussi des gens pour travailler avec eux. Donc c'est vraiment un échange de savoir-faire, la rencontre. Безусловно, любая встреча носит двусторонний характер. Так, например, мы уже в свою очередь в Дюнкерке принимали команду Расстояния и Николая Полисского, которые приехали к нам по обмену опытом. Ça, c'est des chasseurs à Marseille Или вот еще On a в travaillé. Марселе охотники. qui ont été rencontrés avec des étudiants de l'école du paysage de Marseille. Они встречались с студентами школы ландшафтной архитектуры Марселя. Et voici l'équipe au complet 2009 de Nicolas Linivets. А вот фотография 2009 года, на которой запечатлена вся команда, собравшаяся в тот период. S comme sol. Почва. En fait, c'est simplement pour dire que pour nous, le sol, c'est extrêmement important et qu'on y attache beaucoup d'attention. К почве мы относимся с особым трепетом. Как это не покажется удивительным, это очень важный аспект для нас. On peut passer, quand on plante, 80% de notre temps à préparer le sol. Après la plantation, c'est très rapide. Например, когда мы делаем посадки, иногда до 80% нашего времени мы проводим за тем, что просто готовим почву. L'unité, U comme unité, Единство. c'est l'unité, ça ressemble aussi un peu au quadrillage, c'est l'unité de mesure qu'on décide de faire sur un terrain pour être à une échelle appropriée. Это тоже напоминает чем-то кадрирование, и это единство масштабов, которые мы поддерживаем, сохраняем. Là, l'unité est de 1 par 1 mètre, Например, метр на метр, как это было видно на фотографии. et comme le disait François tout à l'heure, ici c'est 50 par 50. Или 50 на 50, как говорил Франсуа только что. V comme va de pied, В, заглавная буква фамилии Вадупье, c'est le va de wagon. и она же присутствует как звук в названии нашего бюро «Вагон». Va et vient. Самый причудливый концепт в азбуке вагона – это туда-сюда. C'est très important le va-et-vient parce que c'est en fait l'importance qu'on attache à l'aller-retour entre le dessin et le chantier et la réalisation. Туда-сюда или взад-вперед – это тот ритм зигзагообразный, который мы проделываем от проекта к реализации, от реализации к проектной части, от рисунка к внедрению. W comme workshop. Всем известное слово «workshop», Et là, on мастерская. rencontre- c'est un petit peu le même thème que la rencontre, c'est qu'on aime bien mélanger nos projets, nos chantiers avec un travail avec les étudiants. Очень часто мы привлекаем к своим проектам студентов, начинающих ландшафтных архитекторов, просто интересующихся людей, смешиваем профессионалов и любителей, обучаемых в рамках мастерских. Bon, ça, c'est des photos à l'école du paysage de Versailles lors d'un meeting de l'Association européenne des paysagistes. Ouais. Например, на снимках видно, снимки датируются временем, когда собирались в Париже в Версальской школе ландшафтной архитектуры члены Ассоциации ландшафтных архитекторов международной.
Et l'année dernière, il y a 2 workshops qui ont été organisés à Nicolas Lenivets avec des étudiants russes et français d'architecture et de paysage. Опыт в Никола Ленивце был удачным в прошлом году, когда прошло несколько мастерских, которые собрали и французских, и российских студентов, интересующихся ландшафтной архитектурой. Qui ont été encadrés par Jean-Luc Brisson et Sabine Herman. А в прошлом году вели эти мастерские французские ландшафтные архитекторы и художники Сабина Эрман и Жан-Люк Бриссон. X comme l'inconnu. X всегда связан с чем-то непознанным, не правда ли? Sergueï Klouchnikov, c'était un inconnu pour nous quand on est arrivé à Nicolas Lenivets. Когда мы только приехали в Никола Ленивец, данный персонаж Сергей Ключников был нам еще незнакомым. Et c'est quelqu'un qui nous regardait en souriant quand il nous voyait tronçonner un arbre. Когда он видел, как мы работаем с пилами или с другими инструментами, он как бы с ухмылочкой на нас посматривал тогда. Et puis un jour, il est venu nous expliquer comment on devait aiguiser nos tronçonneuses pour que ça coupe un petit peu mieux. А потом он пришел и просто помог нам, очень дельный совет дал, как подточить пилу, чтобы лучше резала. Et puis il a amené un autre inconnu qui était Victor et avec qui on a commencé à travailler. Один незнакомец привел с собой другого незнакомца и подключил его к работе. Мы очень хорошо сработались. Et ensemble, on a fait le pont qui rejoint le parc. Вот сегодня, наверное, многие проходили по этому мостику, который связывает между собой границу леса и уже один из объектов арку. Donc c'est vraiment important de laisser la place à l'inconnu dans un projet aussi. Очень важно в работе над проектом уделить какое-то место и незнакомым, которые могут быть очень полезны. Y, c'est une lettre difficile en français pour trouver un mot, c'est Yvonne. Во французском алфавите буква Y очень редкая, поэтому концепт был найден для нее спонтанно. Это Yvonne. Et Yvonne, en fait, c'est la marraine d'un des jardins qu'on a fait à Dunkerque. Donc voilà, une autre rencontre. И Yvonne — это вдохновительница одного из проектов в Дюнкерке, который мы просто решили увековечить в нашей азбуке. Le Z aussi, c'est une lettre difficile, mais heureusement, il y a Zviji. К счастью, в русском языке буква Z гораздо более распространена, чем во французском, поэтому для нас это, конечно же, Звизжи. Et Zviji, comme le disait Inna tout à l'heure, c'est presque devenu notre lieu d'habitation. En tout cas, on aime vraiment y revenir. И мы очень любим приезжать туда и всегда останавливаемся в Звизжах. Нам очень там нравится. Là, c'est le magasin de Zviji qui est très important, crucial. Стратегическое место в Звизжах, магазинчик. Avec qui on a sympathisé aussi avec la vendeuse. Нам очень нравится общаться с продавцом этого магазина, она бесподобна. Elle sait exactement à peu près ce qu'on va lui demander tous les jours. Она уже читает без слов, что мы от нее хотим, все понимает. Donc c'est aussi une vraie rencontre, encore une fois, d'amitié. Et Zviji, c'est non seulement des personnes avec qui on travaille, mais c'est aussi presque une petite famille, en fait. В Звижах мы, поскольку постоянно останавливаемся, когда приезжаем сюда, мы с некоторыми жителями, даже если мы не работаем с ними vместе непосредственно, уже создали такую дружбу, практически родственниками стали. Et Zviji, c'est aussi un endroit où on mange vraiment bien. Les shashliks sont très bons. А уж как они нас кормят, это я вам даже не могу описать словами. Шашлыки вне конкуренции. Voilà, merci de votre attention. Вот, что хотели мы вам сегодня представить. Благодарим за внимание. Если есть вопросы. Да, я думаю, что, друзья, вот если есть вопросы, у нас еще есть немножко времени. Спасибо, фантастическая презентация, просто отдельное произведение искусства получилось. Есть вопросы? Как часто вам приходилось переделывать, то есть совершенствовать уже начатые проекты? И до какой степени вы доводите, что вот здесь уже будет лишним?
fait, il y a un peu deux types de projets. Il y a des projets où on vient presque qu'une semaine et puis on revient jamais. Puis il y a des projets où on revient tous les ans pendant 5, 6 ans. On ne sait pas combien de temps ça va durer, comme à Nicolas Nilumets. Есть разные типы проектов. Есть проекты, которые очень краткосрочные, и там, конечно, нужно сработать наверняка. А есть проекты, перспектива которых измеряется не одним годом, а несколькими годами или десятками лет. К таким проектам относится Никола Ленивец, поэтому мы предпочитаем регулярно сюда приезжать, что-то изменять, переделывать, улучшать. Et là justement, sur la vue qu'on voit ici, en fait, du coin là, vous pouvez voir la rotonde du petit banc là. Et ça, c'est un espace qu'on n'avait pas du tout prévu au début et qu'on a décidé d'adapter justement dans le temps parce que ça ne fonctionnait pas. Donc on remet aussi en question sur des grands projets des choses qu'on a dessinées tout au début, quoi. Tout est adaptable et c'est aussi ça qui est intéressant avec le végétal, quoi. On peut vraiment aussi travailler la matière. Ландшафт живет своей жизнью, и некоторые его элементы добавляются впоследствии, по мере эволюции самого ландшафта. Например, там можно видеть просвет определенный, из которого уже открывается вид на ротонду. Там была установлена специальная скамья, на которую можно было сесть и наблюдать за ротондой в определенные часы суток с определенным освещением и так далее. Все это решилось по ходу. Изначально ничего подобного не было запланировано, но в один прекрасный момент мы решили, что это будет удобно, и сделали. Именно на таких крупных масштабных проектах гораздо больше шансов, именно шансов, а не рисков, иногда чуть-чуть вернуться или забежать вперед, смотря по обстоятельствам. У меня о вашем длительном проекте вопрос. У вас была буква «Пи», первопроходцы, о том, как вы маленькие деревья начинают развиваться, расти, и вы создаете из этого сад. Насколько вы вмешиваетесь? Вот вы увидели, например, поляну и отследили дальше динамику, как это будет развиваться. Насколько сильно вы вмешиваетесь в это? Или деревья вам, вот, которые вы увидели, диктуют сад и то, что в дальнейшем будет? И где можно посмотреть тот сад, который вы вот создаете из первопроходцев? Oui, en fait, on a essayé d'aller dans le sens des dynamiques qui étaient en place. Pas lutter contre, mais faire avec. Et То, что мы попытались сделать, не являлось каким-то резким вмешательством в природные дела. Мы играли не против природы, а на ее стороне. Ну, вы же внесли какие-то изменения, вот то, что я посмотрела, план динамики. Что-то убрали, что-то добавили или нет? oui, il y a par exemple un exemple sur le Grand Carré. Il y a à côté des terrasses un lieu où il y a beaucoup de pins. On l'a appelé la Pinède. Et c'est clairement un lieu où on a jardiné, c'est-à-dire qu'on a favorisé l'arrivée des pins par rapport au boulot. Et là, on a une action concrète pour modifier le paysage. На определенных участках территории были произведены некие работы лесоводческого, скажем так, характера. Например, на большом квадрате парка Версаль было место, которое мы называли сосновый маленький бор, но там также росли и березы. Мы задумали так, чтобы дать больше волю соснам, нежели березам, и в том месте больше можно наблюдать концентрацию именно сосен. То есть березы отошли на второй план. То есть это место, вот, где парк Версаль можно посмотреть, да? Только одно или еще несколько? Там, где возле оранжевого павильона, на котором написано «Лаб», есть террасы, и вот в том месте как раз можно наблюдать. В сторону арки Берлускони, да. Спасибо. Et on a essayé dans le parc de faire un itinéraire avec des panneaux. C'est les étudiants de l'école du paysage qui ont fait ça et qui essayent d'expliquer justement nos interventions dans les différents endroits du parc. Donc je les invite à aller voir ces panneaux.
студенты, с которыми мы работали в том году и в этом году, наши стажеры помогли нам сделать разметку территории, в том числе для посетителей, которые могут ходить и на соответствующего цвета панно вертикально установленных, читать информацию о том, как мы это делали, что мы привнесли своего в жизнь этой территории. А вот у меня вопрос. Насколько, вы говорили про инструментарий, вот насколько здесь за время работы в Никола Ленивце изменились ли ваши способы работы с ландшафтом? Потому что я помню, когда ребята, значит, приехали, и в проекте были заложены животные. Ну, то есть как этот ландшафт, он естественным образом должен был воспроизводиться и возделываться животными, как агрокультурный ландшафт. Но нигде в округе коров мы не нашли. Вот. Просто эта культура здесь как бы отошла. Вот. А ребята говорили, что должны сначала быть козы, потом овцы, потом коровы. Вот. И, ну, теперь животных вы уже не используете. Вот насколько, да, я так к слову сказать, мы в тот момент мы нашли коров, мы возили их из соседней деревни, вот, но поскольку сроки были очень сжатыми, я до сих пор помню эту трагическую историю, как коров приходилось очень быстро гонять, им приходилось, значит, там в большом стрессе обрабатывать почву, после чего у них упали удои. Ну, я надеюсь, что это было только временное явление. Вот, и тогда, после знакомства, собственно, с национальным парком, да, вы ведь тоже изменили свой проект, потому что вы поняли некоторую органику этого места. Вот, прошу прощения за длинный вопрос, но он, мне кажется, очень важен к вопросу о том, как вы меняетесь вместе, ну, понимая место. En fait, effectivement, au départ, on avait pensé que le pâturage était une bonne solution pour gérer, entretenir ce parc. Безусловно, как сейчас было уже сказано Инной, вначале мы думали, что выпас скота мог бы явно посодействовать обустройству этой территории естественным путем. Mais on s'est aperçu que c'est effectivement très difficile de gérer des animaux ici parce qu'il n'y a plus de structure agricole solide pour cela. Но поскольку сельскохозяйственная инфраструктура именно на этой территории давно уже ушла в прошлое и приходилось находить в других местах, мы поняли, что организация этой затеи затруднительна. Donc effectivement, l'entretien se fait maintenant par la fauche avec des tracteurs. Поэтому сейчас, конечно, если что-то нужно скосить, применяется сельхозтехника, тракторы. Mais on n'abandonne pas complètement cette idée. On pense qu'effectivement, l'élevage, ici, dans cette région, pourrait être une véritable solution. Но это не значит, что мы полностью отказались от той идеи с коровами и овцами. Если будет налажено животноводство в этом регионе, то все будет замечательно. Идея может превратиться в жизнь. Voilà, il faut essayer de mettre en place une filière agricole, produire des vaches à lait ou à viande. Ça, c'est quelque chose de très compliqué, mais ça peut être un véritable projet de développement local. Конечно, животноводство сейчас вот так тут возрождать, это не самая простая мысль, но это всегда принесет свои плоды и в прямом, и в переносном смысле. Et peut-être juste aussi, pour répondre à cette question de manière un peu plus générale, peut-être que quand même, ce qu'on a appris aussi dans cette expérience, c'est peut-être d'être plus opportuniste avec ce qu'on peut trouver sur place. Et ce qu'on a appris en tout cas de cette expérience, c'est que ça ne servait à rien de lutter, mais plus effectivement de faire avec les choses qui sont déjà sur place, et puis après de voir si les gens sont prêts, de relancer quelque chose de différent. Россия и данная территория, в частности, преподнесли нам очень хороший урок, которому мы следуем теперь на все 100. Мы не боремся с тем, что чего-то не хватает или кого-то не хватает. Мы действуем по обстоятельству. Мы стали оппортунистами в хорошем смысле слова. Мы всегда смотрим, что есть, и исходим из сущего. Mais par contre, c'est vrai que peut-être on apprend aussi vraiment de chaque projet, quoi.
Et c'est aussi ce qui est passionnant, même aussi avec le végétal, quoi. On ne sait pas comment un arbre va pousser. On peut essayer de deviner, mais c'est aussi un projet, quoi, un arbre, un seul arbre. Donc c'est aussi ça, je trouve, qui est intéressant dans cette question, c'est que, enfin oui, on apprend de toutes les façons, tout le temps, dans le métier de paysage, quoi. В деле ландшафтной архитектуры мы постоянно чему-то учимся, постоянно пробуем какие-то разные методы. Каждый элемент ландшафта — это уже мини-проект. Мы не можем до конца предвидеть, как будет расти то или иное дерево. Поэтому, смотря по ходу, как оно растет, развивается, мы предпринимаем те или иные действия, если они вообще необходимы, и так далее. Да, спасибо большое, спасибо вам огромное. И самый последний вопрос. Вот, а что нас ждет через 50 лет в этом парке? Il faut aller visiter Versailles. Шутливый ответ от Матьё. Ну, приезжайте во Францию, в Версаль, посмотрите, что будет через 50 лет. Ура, спасибо. Спасибо, ребята.